снега в глазах рябит, метет, как дико метет, завывая. В остекленевшем воздухе голые ветви рябин примерзли к звонкам трамвая. В остекленевшем воздухе звезд выводок скользит по небесной наледи, вечер шаля, месяц за рога выволок налюди. В промерзший асфальт, вбивая шаги, сваи, иду, как роженица, тужась, метет, как дико метет, завывает. Ужас. И в комнате этой холодно. Мерзну, сигареты и спички в пальцах калеча, прощальных признаний плаксивой морзы, лишь обещание новой встречи. Стой, которая мною брошена, а может, она меня бросила, сука, вот уж последние звезды горошина тонет в мисте небесного супа. Выйти и сдохнуть в этом тумане, не дожидаясь ни света, ни тьмы, а город тошнит домами, дымами, неоном, слякотью и людьми. Льется февраль из каждого скверика, целые ведра сгущенной похоти, любви изрифмованная истерика захлебнулась в бездушном хохоте, поперхнулась дерьмом и золотом. Нам-то что, мы и были мертвыми, утро снежинкой к окну приколотое, рябина метет кровавыми метлами ветвей изломанных. Сколько ж выплестивал слов, а рифмочек сколько выковал, а в мире не стало меньше плоского, не отыскалось побольше выпуклого. Снова один, пустотою согрета комната. Падаю на кровать, одну за другой курить сигареты, одну за другой бутылки вскрывать. Многое можно вымолить вроде бы, глядя в небес тучевые отмели. А я лишь выклинчил, как юродивый, твое люблю. И его отняли. Снова во мне ничего человечьего. Труп поселился во мне живом. Вскрыл мое брюхо скальпелем вечера. Влез и закрылся уродливым швом. Милая, тень за спиною, не твою, так чью ж, вижу, скатываясь в очередной провал. Да, ты права, я несу чушь. Да, ты, конечно, права.